Пошел, значит, хотел костер развести. Начал отрывать, отрыл старый костер какой-то. В общем, зимой с одной зажигалочкой будем пытаться делать костер. О, сено есть. Сено пригодится, это хорошо. Рыбы нет ни хера. Короче говоря, сушняк. И надо найти сухие ветки. То есть где-нибудь поваленное дерево. Вот я нашел его. Вот это отломал. Поваленное дерево. Значит, старое, сухое. Сухое, оно берется и ломается очень хорошо. То есть бац его и переломили. Если сырое, оно ломаться не будет, оно будет гнуться. Вот как это. Оно просто гнется. Оно уже подсыхает, но все равно. Вот, сырое. Это молоденькое. Идет с трудом на излом. Значит, живое. А если сырые, они гореть не будут, они будут только дымить. Ну что, затравка есть для огнива. Теперь надо вот из этого сушняка нормальную вырубить, вытащить. Вон там что-то вижу. Ну, дрова, скажем так, нормальные. И будем палить. Вот, короче, дерево. Ни топора, ни мачете, ни ножа у меня нету. Пришлось рубить вот такой хреновиной, который из этой проруби снег выкапывает. Так, немножко есть. Надо бы еще подрубить. Сейчас еще наберу немного. Ну, я с собой обычно всегда в поход беру сушняк, сено, там всякая херня-муйня. Ну и бумажки была у меня тут. Конечно, если деревяшка сухая, она и без бумаги загорится. Вопрос найти сухую. Я вроде нашел. Также у меня есть зажигалка. Ну, можно и трением костер развести. Но это как-нибудь в другой раз. А сейчас пока что делаем затравку под костер. Ну, как обычно, бумага, сухое дерево. И это вниз подсуну и подожгу. Так что пока буду делать. Так, ну вот, поджог сделан. Вот этой зажигалкой. Будем ждать, пока сейчас будет загораться. Подкладывать дровишки. Ничего не использовал, ни бензин, никакую горючую смесь. Все как по этому, по Фрейду. Дрова, зажигалка. Все по старинке. Очень советую дома держать всегда вот такой сушняк. Типа травки, там сено, все дела. Держать его под батареей. Ну, в теплом месте. И в пакетике. Зажигалка, ну у меня зажигалка, да. Лучше иметь спички в пакетике тоже. Водонепроницаемом. Там зажигалка может подвести. Ну что, сейчас буду подкладывать дрова. А потом что-нибудь пожрать готовим. Еще что хочу сказать. Вот, все знают, существуют такие виды костров, как там колодец, боковой, с бревном и все такое. В общем, суть костра этого всего заключается в том, чтобы там внутри, где будет сам поджог, был воздух. Не надо заваливать тупо бумагу, тупо накидывать полно всякого дерева, говна всякого и поджигать. Он у вас не будет гореть. Кислороду нужен огню, нужен кислород, нужен воздух, чтобы горело. И обязательно сушняк. Все сухое, сырое гореть не будет. И так даже вот немножко маленькая искра, сухостой, да, там веточка сушняка, она будет очень хорошо гореть. У меня вот с первого раза все зажглось. Можно было даже без бумажки, и вот без этого. Вот этой хреновина зажглась бы сама собой. В общем, обязательно знайте. Сушняк и кислород. Ну что, костер есть, горит, все прекрасно. Да, ухи мне походу не дождаться. Ну что, умный человек всегда с собой берет запасной вариант провизии. Ща и пожрем. Ну что, вот такой вот баркас. Народ
народу маловато. Че, главное пожрать есть.